В судебном заседании осужденные свою вину не признавали и говорили, что они пошли всего лишь навсего помочь выбить долг. В ходе судебного разбирательства выяснилось, что 16 августа 2012 года они, действуя на территории ТЗБ, напали на оператора склада. А в сумке девушки находилась крупная сумма денег. Это была дневная выручка одного из складов предприятия. Само нападение произошло как раз в тот момент, когда девушка в сопровождении мужчины вышли на улицу, чтобы перенести выручку с одного склада на другой. Преступники силой вырвали у них сумку с деньгами, побежали в сторону соседствующей с ТЗБ базы погат 1